Любители принципиально иного развлечения собрались накануне на озере в районе Карачаева. В рыбацкой среде бытует мнение: женщина, которая не видела своего мужа на рыбалке, не имеет малейшего представления о том, за какого терпеливого человека она вышла замуж. Так ли это, убеждалась Светлана Ващ. За этим озером в Карачаево негласно, но прочно закрепилось название Путремовское. Просто потому, что рядом с ним вот уже без малого 40 лет находится одноименный жилой поселок. Водоем давно пользуется спросом у местных рыбаков, однако на этот раз их численность превысила все ожидания. На традиционную зимнюю рыбалку пришел и старый млад. На этих соревнованиях в нынешнем году был установлен абсолютный рекорд за 7-летнюю историю. 124 участника и 31 команда. Начали! Старт зимней рыбалки дан, а это значит, пришло время бурить. О том, что лунка, появившаяся в нужное время и в нужном месте, обязательно принесет свои плоды, Андрей Панин знает не понаслышке. По условиям соревнований на этом этапе побеждает быстрейший, а значит, без подготовки не обойтись. Я вот, допустим, перед соревнованием поменял ножи, поставил сюда новые ножи. Вот эти вот ножи с прорезями, допустим, они лучше как бы в лед вгрызаются. Все тонкости рыбацкой сноровки Андрей стремится передать своему сыну Максиму. Вот и сегодня они в одной упряжке. Выступают в команде под номером 13. Панина-старшего, впрочем, как и младшего, данный факт не смущает. Цифра не может влиять на результат. Не сводя глаз с удочки, размышляет мальчишка. Я к приметам таким уж серьезно не отношусь. Почему? Ну, обычная цифра 13, хоть и нечетная. Моя мечта поймать как сорогу вот такую. Судья! На этот раз дотянуться до мечты не удалось совсем чуть-чуть. Добыча соскользнула с крючка. Но лиха беда начала, считают бывалые рыбаки, и делятся нехитрыми секретами. Одни считают дело в удочке, другие – в наживке. Удочка – это продолжение руки рыбака. То есть инструмент, как у охотника спусковой крючок. Кивок – это как спусковой крючок у охотника. Подсек – выстрел. Полпакета рыбы есть. У нас привыкли как? Ловить на червя, вот, на мотыля. А зачастую бывают места, где можно ловить только на кукурузу. Добавляют также вот приманку, манную кашу, крупу сыпят в лунку. Она постепенно оседает, подходит рыба. Обязательным атрибутом зимней рыбалки, кроме удочек, мормыжек, крючков и прочего, является, как это ни странно, шумовка. Ею рыбаки расчищают лунку. Рыбалка на озере продолжается в течение 3 часов. В итоге обладателем самого большого улова становится команда с результатом 8 килограммов 700 граммов. В копилке лидеров этот кубок уже 7-й по счету. У них разные все время названия, да. Но люди одни и те же. Ну, по-моему, вас рыба знает в Карачаево давно. В лицо. Награды достаются и лучшему бурильщику лунки, и тому, кто выловил самую большую рыбу – 29 сантиметров в длину. Не забыли и про самого юного рыбака – 5-летнюю Веронику Иванову. Свою первую в жизни рыбалку и трофей двоершика девочка запомнит надолго.